Вот какой у нас Вася заселяется. Хочет заселиться у меня Вася, ребята. Я ничего не могу сделать. Вася хочет заселиться в этом доме. Посмотрите. Все исследовал. Ты уже все исследовал, все понюхал, все посмотрел. Да, Алиска тут когти светит на, на, на бревнышках она точит кошки. Ну, какой здоровенный котяра. Видите, какой он большой. Куда я его дену? Блин, еще эти тревоги. Не дай бог. Там у меня земля. Всякие растительные причиндалы. Тут у меня тоже перед балконом защита от холода навешен. Там у меня сапоги стоят, которые я одеваю, когда иду на балкон. Так, а там у меня для ремонта. Потрошку делаю ремонт. Тут. Давай уже что-нибудь кушай, пей, пой песни. Давай, Алиску. Хочет, хочет Алиску согнать. Тут Алиска живет. Это дом Алиски. Все исследовал. Все исследовал. Или еще не все. А там что? Это Алискин лоток. А там что? Там моя сумка, а там продукты. Эй! Эй! Вася, нельзя. Нельзя туда за, запрыгивать. Нельзя. Нельзя. Так, Вася, никаких запрыгиваний. По столам мы не ходим. Здесь запрещено ходить по столам. Категорически. Даже взрослым котиком.

Что мне делать? Снимать сапоги. Что мне делать? Я не знаю. Я не знаю, что мне делать. Эй, куда? Куда? Вася, куда? Тут все нельзя. Туда нельзя. Туда нельзя. <связать> Игрушечка Полискина так <связать> <связать> Такой наглый Вася Пришел <связать> Как к себе домой, да? Я как к <связать> себе домой <связать> пришел, да? Пришел как к себе домой Все Пришел как к себе домой И что делать с ним? Вот что с ним делать, а? У меня нет сил. Вася, хватит исследовать мою это, мой дом. Дай мне разгрузить мои сумки и заняться делом. У меня продукты в сумках. Давай, дай мне разгрузиться. Я не могу тебя оставить одного. Не могу тебя тут оставить. Топ, топ, топ. Если куда-то не туда лезет, надо сразу говорить, что нельзя. Что нельзя. А, нельзя, нельзя, нельзя. Нельзя. Ты с улицей. Ты с блохастой. Я не знаю, ты блохатый или не блохатый. У меня нету этой штуки, чтобы покапать ему на холку. Кстати, покажу, у меня нет лекарств. <зарев> Надо будет купить. Не хватало <зарев> мне еще. Чтобы Алиску за... за... Разил чем-то. Ули... На улице бегает кот. Да, он домашний, но он давно уже на улице <зарев> бегает. На Андрис... Живет в подвалах в каких-то блохатых. Шо, Вася? Понравилось? Не хочешь уходить? Все, все, я тут буду жить. Такой здоровенный, такой огромный кот, такой большой. Куда я тебя помещу? Пола залезают в ту, в тот домик под столом и там спит. А Лиска там все равно сейчас не спит туда и залезай все хватит хватит Вася хватит меня водить по квартире я хочу кушать во-первых я сегодня с утра не не ела ничего только позавтракала и не обедала уже он сколько время сколько у нас время ну На сколько время капец Вася Чужой кот пришел и хочет у меня жить. Что я могу сделать? Бросил свою хозяйку и пришел ко мне. Вася, иди отсюда. Див. Все. Смотри, вот я здесь буду жить. Вот. Вот я. Вот я какой красавец. Я тут буду жить. И все, да? И вы меня отсюда не выгоните. Ну, никак. Все. Вася, что мне с тобой делать? Ты чужой котик. Я не знаю, какой у тебя характер, какие у тебя привычки. У меня тут много нельзя. Понятно? Тебя надо приучать как котенка. Вот такой Васька. Увидели этого Васю? Вы видели этого Васю? Этого Васю? Вы видели? Все. Вот у нас Вася появился. И что ты будешь делать? А ничего. Вася, ты что, тут жить будешь у меня уже, да? Смотри, смотри. Вася, Вася, будешь с Алиской жить, да? Все? Тебе тут понравилось, да? Вода вон можно пить. Эту воду можно пить. Не, на... Я бы еще сходила в один магазин, если бы не Вася. Вот, и посмотри. Что творится? Он уже с Алиской познакомился. Он уже все. Он хочет у меня в квартире жить. Что ты будешь делать? Только не цветы, пожалуйста. Цветы не трожь. Вася, цветы нельзя трогать. Вася, Вася, цветочки нельзя трогать. Да, там тепло, там можно сидеть и греть свою жопку. Нужно там греть жопку. Ну шо, Вася? Ты хочешь у меня остаться, да? Э, туда нельзя. Не надо мне. С улицы на диваны. Я на нем лежу, на этом диване. Хоть поправить тут что ли, Алиска? На... Натворила. Тут мой телефон заряжается. Вася! Ну кушай уже давай. Что ж ты не ешь? Поел бы. Что ж ты не ешь? Давай уже ешь Алискину еду. Что? Что? Что, пойдешь уже, да? Туда? Нет. Не хочет. Все. Я хотела еще раз выйти в магазин. Да, видно, не... Вася меня не пускает. Вася уже тут как тут. У меня появился кот, ребята. Это капец. Я ничего с этим не могу сделать. Все обнюхивает. Лиска уже сховалась. Вася, где твоя хозяйка? Ему где-то сколько лет? Примерно столько, сколько Алиске. Может, младше даже, чем Алиска. Так, туда еще пойти надо. Ой-ой-ой. И что нам делать с Васей? Тут у нас Вася ходит. Ходит Вася. Это Алискина лежанка. Это Алискина лежанка. Вам водичка можно попить. Да, вам водичка можно попить. Попей, если хочешь. Нюхаешь. Ты туда не поместишься. Это коробочка для тебя маленькая. Ты там не поместишься. Я не знаю, наверное, уже не влезет этот видео. Не влезет. Ладно, я его загружу на YouTube и дам ссылку только для избранных людей. Ага, ага, там еще полазит. Васька, вылазь оттуда. Я хотела сходить еще в сельпо. Купила кое-что, но не все. Хотелось бы еще колбасы купить. Там не было колбасы. Там моя стирка. В этом кульке желтом. Сегодня надо включить ночью постирать. Шо, Вася? Обнюхивает все. Не хватало мне только кота, чтобы он тут метил. Кот пришел к нам. Кот ищет дом себе. И что ты будешь делать? Пришел сам ко мне. Я не знаю, что это такое. Бросил свою хозяйку. Из того дома ушел. Ты туда не пролезешь, Вася. Даже не пытайся. Э! Нельзя походить по, по сумкам. Пожалуйста, не надо ходить по сумкам. Там ничего интересного нет. Просто дверь. Там просто дверь. Там тоже ничего нет интересного. Там мои тапочки, которые я сейчас не ношу, потому что сейчас холодно. Забыла их спрятать. Так, это Алискина лежанка. Что, Вася? Да, Алискина лежанка. Тебе понравилось тут, да? Сейчас он где-нибудь залезет и будет лежать. Вася, за тобой надо присматривать. Ты незнакомый котик. Господи, что я сделаю? Вот что я сделаю? Если он сам идет ко мне в дом. Вот что я сделаю? Что, я его копняками буду гнать? Шо ли? Я шо изверх. Тут у меня цветочки под фитолампой красные. Видите? Все орхидеи с, квит... с, квит... с цветоносами. <coughs> Господи. <coughs> так Вася, хватит уже тут вынюхивать. Решай, что ты будешь оставаться или идти в подъезд. Решай сам. Потому что я уже устала тебя гонять, и у меня уже нет сил. У меня уже нет сил. О, туда надо залезть еще, там полазить там. Ну да, там такая схованка, можно там спрятаться. И там сидеть. Полно тут схованок для котов. Вася, брысь, пожалуйста. Вася брысь, пожалуйста. Потому что я не могу тебя тут оставить и пойти в магазин без тебя. На улице дождь. Ага, ага, это. Та, а там что? А там цветочки. А там нельзя. Там цветочки. Васюня. Васюня. Ну какой красивый котик. Смотрите, какой он красивый. Ну разве он не красавец? Вася, Вася и назвали. Я бы его назвала кот Бегемот. Такой здоровый. Э, нельзя, нельзя туда. Туда нельзя. Нельзя орхидеям нельзя. Не надо. Там цветочки живут. Ну все, начинается исследование помещения. Тут этот угол, у меня никак до него руки не доходят, до этого угла. Надо им заняться. Вася может заставить меня заняться углом, кстати. Потому что как нагадит где-нибудь там под кроватью. Так, придется все перебирать. Это точно. Не дай бог, конечно. Так, Вася! Куда ты лезешь? Ты смотри. Васина тушка пролазит туда. Там есть ходы. Ну, все. Короче, дурдом. Короче, дурдом. Будет мне теперь котячий рай. Так, тут сухо, потому что там полно воды. А где Алиска? Алиска сховалась. Там ее нету. А, господи, радио. Свечка, потому Это мой топительный прибор, когда нет отопления. И ты и ставлю? Хоть немного тепла. Кто-то раскокал мой телефон знаю, кто Скучай, его раскукал. Вася вылазь оттуда. Вася. Васенька. Васенька, ты там уже побывал. Ты везде побывал. Ты все исследовал, везде побывал. А мне надо мои продукты распаковывать. Я же не могу это... За тобой нужен глаз до да глаз. Только отойдешь и шкода какая-нибудь. Вот хотел залезть туда, к орхидеям, я не, не разрешила. Вася, туда нельзя. Туда нельзя. Туда нельзя. Для котиков есть домики. Есть кормушка, есть лоточек для котиков. А тут тебе нечего делать. Ты что думаешь, ты тут будешь незаметным, да? На черном фоне меня не видно. Я тут могу спрятаться, да? А у него белая мордочка, белые лапки и белая это с, с, на гру.